Мгм. У нас вокруг огромное количество машин, и они с каждым разом становятся дешевле, они с каждым разом становятся умнее и продвинутее. Ну и исходя из этого, нужно просто убрать лень. Я наблюдал за многими семьями вокруг там, себя, там борьба в семье, кто будет загружать посудомоечную машинку. Я вспоминаю там свою маму или там свою супругу в начале нашего совместной жизни. Скажем так, это был кран,